Найголовніше, те, що ми зараз спостерігаємо, що більшість тих, хто називає себе облоченцями, вони готові повернутися до мирного життя, вони хочуть, шукають можливості. І завдяки цій програмі повернися додому. Є можливість їм повертатися, і ми бачимо сльози щастя їх батьків, бачимо сльози щастя їх близьких. Та й самі вони задоволені тим, що в кінці кінці вони можуть повернутися до своєї роботи, до нормального життя, до своєї дорогої дівчини, до своїх дітей, що може бути краще. пал в энергию. Хотела заработать денег, 10 таких денег я не зарабатывал. Уже. Там поехал туда товарищ, сказал, что вот там хорошо платят. Приехал туда, он устроился в вот, вот, там служил, отправили нас тренироваться. Ну вот у нас на Тарызе обучали россияне. То есть на ну, украинцы, туда, на наши местные, на Только Россия тренировки. Там меня направили на боевые позиции. Ну, с мамой общался, там, с отцом общался, конечно. Мы все говорили, как они возвращались домой. Он решил написать рапорт на войне. Тройку по месяцев пожил в Донецке на гражданской жизни. Стал общаться с местными. Они нейтрально, ну, они прекрасно понимают, что сейчас они ничего сказать не могут плохого в нашей сторону, ну, в сторону военных. Никто войны уже не ждет. Mm -hmm. все просто служат. Ну как, уже подготовка к войне нет. Родной город увидел, чуть полегче стало. Ребята, возвращайтесь, здесь не пытают, не расстреливают, ничего такого нет. Все это вранье. Нормально в городе, своем родном, со своей семьей.